Приїхав на Голос України, потому что, честно говоря, мне трудно без нього, так как ему без мене. Я думаю, я уверен, в этом. Приїхав піддержати своїх товаришів. Назара. Назара Савка однозначно. І <рес> всех остальных своїм присутствием підтримувати. Голос України. У мене настрій, бачите. Безково бойовий. Як би я не казав, що я не бояться в цьому шоу ми зараз ще прийдеться не бути. Так що? Підготуємося. А яким чином ви будете Ну яким? Самим настоящим прямим. Йому не будемо наливати. <решко> <решко> Постаграм конічка <решко> і все буде отлично. <решко> Кохання, відкри плаче, ридає, Грає циган молодий. сені серденько крає. Неві місяць золотий, а душа ласки хоче, Смуток серце полонив ласку зоряну шепоче, пам'ятати назавжди. Crazy over you. <laughs> вот это, ты, это я тебя и нашел да? на на сцену. Сможешь сейчас спуститься? Да. Все понимали прекрасно, что я сделал все супер, великолепно, и это было видно и это показано. Просто люди, которые за меня люди, которые голосовали, эта песня не для них. Там, да, там, 100 ну, рублей, шматика. это мои. 100 гривен, это мои 100 гривен. Я их выпасал последние 5 минут. А Убери цена свою ногу. Убери цена свою ногу. Все. все. Ну, все, уже вы уже обидели меня, Андрей Даманский певец. Назвали человека певцом. Не, что но я вам это, реально, да? это реальная вещь или нет? Ну, а что? Ну, а что? А что? Ничего, синий сарафанчик. О! А Учитесь чем вам Серьезный вопрос, серьезный ответ. Все а по честному. Сейчас до эфира чем вы занимались? Не готовитесь к эфиру, что вы делаете? Я до рука валяю, хожу, А зачем готовиться? Так все понятно. Тебе редакторы написали все красивые слова, все про добрый вечер. Тебя зовут Андрей Доманский, даже это вписали. Как меня зовут, чтобы я не забыл. Мне реально готовиться не надо. Стилист подумал, как меня одеть. Оператор подумал, как меня красиво снять. Звукорежиссер, чтобы меня было слышно. Все сделали уже за Андрея. Что мне париться? Бабло получать. Да, о! Правильно, правильно голос из-за кадра. Добрый вечер. Как настроение? Спасибо большое. Пойдемте. пошли. Я извиняюсь, Типа, я кейс прошить не, не, не мачо, да? Не того, конечно. А по поводу номера, ну реально, это был во-первых, что мы дали, я очень рад, что мы дали песни очень черный, новую жизнь заново, а, аранжировка какая, музыканты, а исполнение Василия Жадана великолепное, я ну, думаю. В одном из интервью я читал, что конкурс потерял многое, когда вы ушли, да? Реально конкурс потерял такого певца. Я же Украина. У вас Украины чемпионы. Вася командуй! давай. Наливайте. Тихо, фанаты. Новинка, камурка. Шок. Конкурс. Какие мои годы, брат? Я все, у меня все впереди. Я буду на третий конкурс пойду, потом на четвертый. Не подходите. Вы сегодня весь вечер с нами снимаете. Никакого эксклюзива из-за вас, телекритика.